Привет, дорогие друзья! Вы на канале Funkin Video. Сегодня у нас пациент Honda CR-V 97 года. Маслица ссыт со всех щелей из-под клапанной крышки. Надо все это дело загерметизировать. Прокладки нету, поэтому буду снимать, обезжиривать и очищать все поверхности. А затем все это дело пройдусь немножко герметиком и поставлю назад. Многие меня осудят за то, что прокладку я не меняю. У меня есть такая банальная причина, у меня просто нет прокладки, а сделать надо, чтобы можно было поездить немного времени. Ну и первое, что я сделаю, чтобы потом не заниматься сексом с выставлением зажигания, это поставлю меточку на трамблере. Свечи. Теперь необходимо отсоединить все шланчики подводящие и отводящие. Я снял тут с клапанной крышки клапанок, его тоже нужно будет, вот здесь вот стоял, прочистить, помыть, как положено. Так, дальше откручиваем все болты по диаметру. Всякие кронштейны, типа вот этих вот держателей проводов, масса. Вот еще кронштейн. Все это надо открутить. Теперь надо аккуратненько крышку снять, чтобы не отломить ничего. Ножичком аккуратненько с разных сторон пытаемся шевелить без фанатизма. Вот и наши красавчики распредвалы, ремешок. Ремешок надо менять тоже. Конечно, неизвестно, в каком он состоянии. Двигатель контрактный. Предыдущие хозяева, не знаю, меняли или нет. Еще нужно будет трамблер снять, потому что основная масса протечки из-под него идет. Так, помечаем провода. Скидываем с крышки трамблера и снимаем крышку трамблера. Смотрим на состояние контактов. У меня они такие подокисленные, надо чистить. И ставим меточку. Ставим метку на трамблере, прежде чем его снять, чтобы потом поставить его в это же положение. Так, ключиком 12, три болта крепления трамблера откручиваем. Раз, два и три. К
тут можно, конечно, на месте его попробовать почистить, трамблер. Но лучше вот эту фишечку разъединить. Хотя это гемор еще то вот. Но уж постарайтесь, фишку надо снять. На место, и все прекрасно работает. Не забываем мыть вот этот клапан. Всем спасибо за просмотр. Это был Funkin Video. Подписывайтесь на канал. До новых встреч.